отвел, сука. Да ты ебаная тварь. Ребят, я падаю на запаске, мне нужна помощь. В меня влетел орел, мне сложил весь параплан. На дерево! Я жив, цел! Жив, цел, орел! Фух, заебись! Фу! I'm fine! I'm okay! I'm okay! Фух! Ну что, пойдем пешком? Что ты, сучка, трепещешь, а? Ты параплан мне не рви, жопа, а? Ты параплан мне не рви, урод, а? Сейчас я с тобой бороться буду, чтобы тебя отпустить, козел. Блядь, я тебя сейчас устрою, Берегрина. Ты меня, сука, убить хотел, а теперь, блядь, еще тут трепещешься. Ну ничего, сейчас я тебе устрою. Спасибо Андрюхе, парашютисту с работы, который замечательно мне уложил запаску. Ух, еб твою, сука. Ну все, пи***я тебе. Ты мне даже выйти не давал, гандон, а? Ты пернатая сука. Я тебя сейчас... Фух, я жив, я цел, I'm okay. Сейчас я буду эту хуйню хуярить. Так, сейчас я приступлю к освобождению моего замечательного параплана, моего парашюта, и бороться, блядь, с настоящим живым большим орлом. Ух, ебать твою, держись, блядь, сучка. Так, за мат я извиняюсь, блин, но мне предстоит веселая игра, блядь, за хуярь орла. Спаси свой параплан, иначе, блядь, я не выберусь отсюда, если я его не вытащу. На мне дохуя одежды. Ух. Ух-ух-ух. Ну чё, орлик, ты готов, блядь? Знаешь, у меня есть друг, блядь, с такой фамилией, как у тебя, блядь. И поэтому я сейчас тебе устрою Берегрина. Так, чё у меня тут рация, да? Фу. Придурковатые орлы, а? Летают не по правилам, по сторонам, сука, не смотрят. Ну, пиздец. Скажи спасибо, что я тебя бить не буду и убивать не буду. Сейчас я только свяжусь со своими. А, ребята, прием, это Паровка, вы меня слышите? Ребята, это Паровка, прием, вы меня слышите? Да,
Короче, передайте на старт, у меня все нормально. Меня въебался орел, он мне все крыло перепутал. Я сел на запас, блядь. Я сейчас сижу в лесу, у меня в параплане этот ебучий орел запутанный. Вылезти не может. Сейчас я с ним буду бодаться. Прекрасно, ты сам сказал. Целый? К счастью, я цел, к счастью, я невредим, блядь. У меня тут, блядь, сейчас пи***ц будет. Повылазню, я не знаю, что с этой хуйней здоровой делать в моей параплане, блядь. Без этой хуевины я не уйду отсюда. Да я снимаю, не очкую, блядь, пидня снимания, а, блядь, об этом орле побеззаботь, блядь, нахуй, сука. Сейчас, я с ним борюсь, он кувыркается, он клюет меня, точнее, клюет мой параплан. Его надо измотать, наверное, сначала, да, как думаешь? Наверное, стараюсь его не убивать. Блин, я честно не хочу убивать, мне его жалко, блин, но я буду пытаться достать его оттуда. Он меня может покалечить, у него клюв огромный, он мне пальцы подкусывает, пи***ц. Курица, ты как, блядь? Слышали, питон. Повиси над ним по возможности. Я здесь на финише, если что, маякай. Сука. Хорошо, тут плюсик. А, ты куда? Куда? Мой параплан, Стой, сука, стой! Он бежит с моим парапланом по склону вниз. Ребят, я не знаю, я не хочу, но, конечно, может быть, придется его убить. Я, блядь, не знаю, что с ним делать. Он далеко не убежит, ебать. Фух. Вот, блядь, мудаки крылатые летают, блядь, по сторонам, сука, не смотрят, пи***ц, а. Слушай, если б не запаска, бы мне пи***ц. Я тут в лесу, глубоко и далеко. Блять, он еще и вниз рвется, гондон крылатый, а. Птичка, ты знаешь, тебе надо уйти отсюда. Да, вот отпутать стропы. Слушай, а тут его брата тоже слетел, вот рядом со мной крутится над этой точкой. Уже часть летит. Сейчас следы будет давать ему. Так, что у тебя тут? Что у тебя тут? Так. Так. Ой, сюда не меня жди, хотя. Сейчас лапочку. Раз. Так. Ух, какой большой, какой пиздатый орел. Смотрите, я глажу большого орла. Так, сейчас я тебе крылышко-то освобожу, блин. И ты потом сможешь убежать. Если повезет, даже улететь. Блин. Пиздец, компетишн стропы, а. Ты на одной стропе, кажется, у меня висел. Так, есть контакт. Главное, птица, не дергай. Да не дергайся, дебил, сука, я тебе сказал! Стоять! Стоять! Стоять, блядь! Сука, блядь, ебаная, не клюй мои стропы! Я тебе сейчас в очко бубу. Все, беги нахуй, сука. А так, значит, всем внимание. Орел цел, орел свободен, орел ушел. Даже улетел. Так, я начинаю собираться, прием.